Стучит, гремит, на порог ступает, двери открывает. Давайте посмотрим, что вас ждет в ближайший период времени, да, какие новости, может быть, события, да, стучит, стучит. Неопределенная какая-то ситуация у вас сейчас, да, вот она, скорее всего, и есть, и будет какой-то период времени. Гремит. Так, на порог ступает. Император со свиданием. И двери открывает. Ну, смотрите, сейчас, да, у вас какая-то вот ситуация неопределенного характера. Двойка мечей, двойка пентаклей, семерка кубков. То есть, возможно, вы не можете сделать выбор. Это не обязательно выбор какой-то, знаете, такой глобальный, там, серьезный. Это может выбор касаться чего угодно. Поездки, например. В этой колоде очень часто двойка – это поездка, путешествие, да, приезд, передвижение. Или, например, ждете мужчину, мужчина должен приехать, здесь у вас выпадает некий император, стучит, гремит, на порог ступает, да, вы его ждете. Вот. Но на сегодня, вот пока он вам не ответил, когда точно, да, он появится у вас на пороге, или, может быть, пока вообще ничего не отвечает. Ну, в общем-то, мысли, планы, фантазии по этому поводу могут быть. Ну, или что-то другое, да, вот вы думаете, вы выбираете, вы фантазируете, вы предполагаете, вы как-то там в голове пытаетесь себе что-то обрисовать, да. Это может касаться не обязательно мужчины, чего угодно, по сути, да. Вот вам нужно сделать какой-то выбор, определиться, и вы вот прикидываете, что же лучше. Это может быть и работа, да что угодно, ну и мужчина тоже, да. Дальше гремит, девятка пентаклей, тройка пентаклей, паж кубков. Ну, скорее всего, работа, да, дела. Здесь, кстати, вот паж кубков и тройка пентаклей, если вы девушка, да, которая занимается, ну, бизнесом, у вас может быть свой бизнес, да, или сейчас хотите сделать, да, может быть, карьеру, получить новую должность и так далее, то вас ждет успех. Сразу вам скажу, эти карты для работы очень хороши. То есть, когда вы работаете, вкладываетесь, тройка пентаклей и действительно получаете, да, вот то долгожданное желаемое предложение, да, это новая должность, да, если это ваш бизнес, то это может быть прибыль, ну и так далее, то есть развитие и так далее. Вот. Далее на порог ступает вот ваш император, да, с двойкой чаш. Сначала идет повешенный, то есть повешенный говорит о том, что, ну, скорее всего, это не сегодня прям, да, он ступит на порог, но все равно это ближайший период времени, да, это и не через год, ну, грубо говоря, да, и даже, я думаю, не через месяц, а раньше. Вот. Император с двойкой кубков. Ну, это замечательно. То есть это когда появится мужчина с предложением, там, если поругались, это примирение, да, это пригласить на свидание, это приехать в гости, это может быть и письмо, звонок, но больше, конечно, все-таки встреча. Ну вот некий император, да, и двери открывает. Опять-таки тоже классные карты. Да, у вас будет много работы. Скорее всего, в ближайшие дни, да, ближайшая неделя будет для вас, ну, скажем так, я не могу сказать, что она будет напряженная в работе. Нет, но работы будет действительно много. Но это будет вам как в удовольствие. Почему? Потому что по королеве Пентаклей вы будете понимать, за что вы работаете. Да? То есть это как бы вознаграждение стоит того, да? Заработок стоит того. Ну и встреча с мужчиной, действительно, вот она шестерка жезлов. Шестерка жезлов. Так что вот этот выбор, который сейчас, да, стоит перед вами, скорее всего, будет удачным.